Мы на канале Детки Конфетки. Сегодня мы открываем вот этот пушистый шарик. Да, вязкий пушистый шарик. Давайте почитаем, вот что там, какие детали, какого цвета есть. Синего, зеленого, фиолетового, черный и свет. Давай посмотрим. Вот это красота. Ну все, пора время открывать. Подожди. Вот такие вот интересные штучки. Пришло время открывать. Вау! Ой, какие они красивые, цветные. Посмотрите, Что это? зеленые. Мгм. Они такие прикольные, вот даже синие. Такие яркие, интересные. Вау! Классно соединение. Да. Вот даже инструкция есть, да, Тёма? Да. Да, какие можно животные интересные, да, собирать? Собака, лебедь, девушки, письки, мишка, Да, липка, мишка, обезьяна, птички, да? монстр, А давайте я разверну сюда. лёпот. А еще на другой стороне Да, собака. сейчас я все сниму, подожди. Вот как у нас все покрашено. Переворачивай. Вот. Дракон, мотыльник, бакушка, лебедь. Это чего? Не знаю, какая-то гусеница. Это змея. Пришло время открывать пакетик. Это не будет хлеб. Будет. Оба. Даже глазки маленькие. Что там есть? Ой, глазки, усики. Я О, очень даже красиво. Очки. Ага. яркие. Усики. Перейду. Такой смешной. Окей, давай одеть шляпу. Мгм. Шляпу. Шляпа там есть тоже, да. Давай вытащим ее из ротика. И даже глаза есть. И глаза есть, да? И нос. Кого мы будем Еще делать? будет змею. Еще Змею. змею. Вот. Хорошо. Вот. И шляпу. Начнем делать змею? Да. С чего начнем делать змею? С хвоста или с головы? Давай. Еще. Как вы хотите? Языка. Так, А на коробке что? Написано? Хорошо. Давай инструкцию посмотрим. Будем с инструкцией. На инструкции очень яркая, красивая змея. Лиза начала с язычка, да, делать? Мгм. Очень интересно. Мгм. Да, я снимаю, о чем, да. Я хочу катать. Да. Ой, какие ножки Вот. интересные. Да. Да, это Шляпка. Мгм. это шляпка. Давай, Лизочка, будем собирать. Язычок. Я там забыла дальше? уже язык. Молодец, какой интересный. Дальше. Тём, ты будешь собирать змейку? Тёма, я даю тебе задание, можешь собрать вот тут вот эти шарики, заполнить вот тут вот. В голове, да, змеи? Да. Угу. Хорошо, я пока глазки буду делать. Давай. Какое ответственное, интересное задание, да, Артём? Да. Да. Хорошо. Мгм. Здорово. Как интересная, кропотливая работа, да? И где белое будет глазки, да? Да. Можешь попросить Артема, Артем подаст. Да. Артем может подать глазки, да, наверное. Тёма, я могу тебе дать
глаза втыкнула. Если я покажу, где втыкать, хорошо? То я теперь... Ты что-то другое решил собирать? Ой, как интересно, Лиза. Классная. С язычком. Смотрите. Да. Ой, а у тебя кто получился? Какой Я интересный. Какой-то медвежонок зеленый, да? Да. На ножках. Сейчас. А сейчас, Лиза, начнется самое интересное, да? Вся змейка. Ой, усики сделал, Тём. Поверни сюда, да, посмотри. Ой, выпали. Ой, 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 ой. Да, смешно такое. А А змейка будет худенькая такая, или может потолще ее надо сделать? Попробуй сделать 3-4 липучки, нет? А там еще длиннее она будет. Ну, я поняла, она просто худенькая получается, голова, наверное, не выдержит. Смотри, какая голова большая, а тельце маленькая. Может быть, нужно по 3 каждого цвета делать? Она, видишь, какая широкая там, да? Давай попробуем. И она, наверное, лучше держаться будет. Ты соедини их как будто в треугольничек, как в треугольничек их соедини, 3 штучки, чтобы она получилась как будто кругленькая. Ну да, что-то похожее, да. Вот так вот. Ну да, тоже здорово. Мгм. Да, ну вот так вот. Вот, хорошо. Продолжаем. Какие они яркие, да? Красивые. А липнут как, да? Ой, не кричи. Ага. Смотри! Класс. Чудо-юдо. Кто это у тебя? Папа, Логон. Какая-то тучка получилась у тебя, да? Ну вот так как. Ой, смотри, какая у Лизочки змейка красивая получается. Ага. Ну давай я сначала край, может быть, соберу вот этот, а потом уже все остальное. Вот у нас уже получается все интересно. Смотрите, мам. Ой, один глазик, а второй нет. Нет, Три глаза. глазика. А не видно, ты их держишь, не видно. Убери ручки, не видно глазик. А, в смысле очки? Да. И еще один глазик. Да, здорово. Лиза, после... Тучка такая посела, да? Да. А после желтого какой идет у тебя цвет? Вот черный. После желтого идет черный, да? А потом синий. А потом синий. Интересная какая расцветка. Артем, смотри, у Лизы какая змейка уже длинная получается. Красивая, да? Ой. Нет. Безнолька. Ой. Лиза, вау, какая красивая большая змея. Лиза. Ты молодец. Молодец. Конечно, все умеет. Ты у нас все умеешь. И все получается. Великолепно. Вау. Куда мы такой положим? Нет, а то я останется.
Мгм. Какая красота! Заготовили сразу. У тебя они такие кучки из липучек, да? Да. Да. А ты говори, темный, он тебе подаст. Нет, он не черный. А какие? Оранжевый. Оранжевый надо, да. Держи, пожалуйста. Это желтый. Мгм. Кать, вы в Теперь команде, черный. быстро в команде работаете. И Голубой. синий. Мгм. И фиолетовый, и фиолетовый. Вот Да, и это у нас длинная змея. Я О, у тебя голова закружилась, да? Как здорово, да. Говори, говори. Да, смотри. Да. Какая у нас получилась длинная змея. Дай поближе сниму, какая она красивая. Смотри, ни конца, ни края. Вот это красота. Просто супер, шикарно. ставь лайк и подписывайся на наш канал Детки Конфетки. Пока! Пока, пока.